Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad. Эй, всем привет, приветствую вас на канале Денчик Заценит. С вами, конечно, Дэн, как всегда. Ну и без Собакена мы никуда, он с нами теперь тоже будет все время. Кстати, если ты еще не подписан на мой канал, подпишись, тебе не трудно, мне приятно. И все только в плюсе будут в конце концов, правда же? Нас уже целых 100 человек, я этому очень сильно рад. И надеюсь, что будет намного больше. Вот так, сегодня мы посмотрим трейлер к фильму, который выйдет в 2023 году, 2 февраля. Это такой триллер. Да, это триллер такой. По описанию выглядит очень интересно. Я трейлер еще не смотрел. Я думаю, что будет фильм интересный. И рейтинг ожидания у него тоже выше среднего, 5,8. И это новая кинокартина от Найта Шьямалана. Я думаю, что, может быть, кто-то и знает его. Кстати, снимается в этом фильме Дэйв Батиста, и он будет играть психбольного. Фильм, короче, заложники берут двух пап родителей одной девочки. Да, они тоже гомосексуалисты. 4 вооруженных незнакомца, которые требуют их сделать, какой-то выбор, чтобы предотвратить апокалипсис. Ну и они настолько сильно отдалены от внешнего мира, что они реально не знают больше, чему верить, что делать им. Я думаю, давайте посмотрим трейлер, чтобы точнее понять все, что будет происходить. Потому что описание такое довольно-таки выглядит, я не знаю, фантастическая, да, но я думаю, что это не фантастика какая-нибудь, это просто... Короче, посмотрим трейлер. Кто кушает, приятного аппетита, кто смотрит, приятного просмотра. Поехали. Музычка прикольная. Вот видите, 2 папы, да, девочки. Это на Батиста идет. Аж мурашки побежали по телу. Это Батиста. Nice to meet you. Why are you here? I suppose I'm here to make friends with you. And your dad's too. But my heart is broken. Why is it broken? Because of what I have to do today. Ну да. There is a woman carrying something that looks like a pick with a chain and a mallet in it. Реально странный The four of чуть-чуть us have a фильм. very important job to do. In fact, it might be the most important job in the history of the world. Такое ощущение, что они реально психически неуравновешенные, психически больные люди. We were called and are united by a common vision, which has now become a command that we cannot ignore. Они реально психически больные. The four of us are here to prevent the apocalypse. Your family has been chosen to make a horrible Бля, они реально decision. психически больные. If you fail to choose, the world will end. Делай свой выбор. Да, как я и предполагал, что они психически больные и просто Луна и звезды посветили не так, вот они ворвались не домой. А так вот, представляете, вы поехали отдыхать с семьей куда-то, да, в лес или куда-нибудь, где нет никого.
и вам тоже так же само в дверь стучаться, вы никогда в жизни не подумали, что что-то такое может быть. Это 21 век все-таки. Но сейчас я вам расскажу кое-что. Я живу тоже в доме, у меня нет соседей. С одной стороны у меня река, с другой озеро, с третьей лес, с четвертой у меня поле. В принципе, соседей у меня очень-очень далеко нет. И если мне что-нибудь такое когда-нибудь постучаться, я думаю, я в штаны наложил бы, и это 100% наложил бы в штаны. Но да, этот фильм, я думаю, что я смотреть буду ждать этот фильм. Если получится дождаться со всеми нашими событиями, которые сейчас в мире происходят. Фильм выглядит интересно, да, он про психически больных. Это реально конкретный триллер. Дэйв Батиста, мне кажется, здесь сыграет довольно-таки хорошую роль, потому что даже в трейлере видно, что его взгляд этот и такой, как он смотрит, как он вообще себя ведет, как психически больной. Реально сыграет психически больного. И остальные, которые там стояли, видели, они потные какие-то. Они реально такие, ну, вот, не очень здоровые люди, что у них какие-то проблемы есть с каким-то здоровьем, не обязательно физическим, но ментальным. Поэтому да, я думаю, что подписывайтесь, ставьте лайк, нажимайте колокольчик, чтобы не потерять. Ну и до следующего раза. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good.